Поехали к распаковке клавиатуры. Не совсем на работе, но близко к этому. Оказалось сложнее, чем я подумал. Ничего себе, вот это целлофан. Так, сейчас я разберусь, как она открывается. А то я одну коробку уже порвал. Прикинь, сложности какие. Я не понял, что-то сложно. Вообще должна как-то красиво. Тут две коробки в одной. Вот такая у нас коробочка. Короче, анимешные наклейки. Все как надо для анимешников. Бурятские мультики мы смотрим, мы знаем, что это. Комплектация у нас хорошая. USB-A, плетеный кабель на USB-C. Съемник клавиш USB-C на USB-C. И у нас есть свечи. У меня синие свечи, щелкающие с тактильным откликом. Здесь в комплекте свечи на выбор, коричневый, красный, чтобы можно было протестировать все свечи. Свечи здесь бренда Gateron. Так, самое интересное. Низкопрофильная 60-ка. ASMR. ASMR. Сзади у нас стальная пластина, шильдник, ножки. В комплекте еще магнитные ножки есть, чтобы поставить ее под углом на столе. Так, ну, на обложку, надо на обложку фотку, короче. Не, все, я потом вырежу кадр. Короче, все. Надо, короче, по красоте прям сделать. Все. Так, что мы имеем? Вот сравнение клавиатур. Это моя, получается, старая пойдет под Windows Note. 75 размер. И вот новая 60-ка. Здесь мембранка бесшумная. Здесь у нас механика на синих свечах. Так, еще бы ее включить, посмотреть подсветочку. Сейчас мы на подъемник ее поднимем. Гляньте, еще мокрая, я протер салфетками. Так и не высохла. Обалденно. Надо будет ее протереть чем-то сухим. Так, Windows Mac. Надо перевести ее на режим Mac. Так, а как эта красавица включается? Так, я включил ее. Вот у нас RGB подсветочка. Сейчас я свет выключу, покажу. Надо будет ее еще настроить. Но это такая она LGBT цветом. Ее можно полностью настраивать. Даже вот эти боковые индикаторы можно настраивать. А вот как у меня Logitech выглядела подсветка. Она не подключена, Mac выключен, поэтому как-то так. Так, ладно, я с этим еще разберусь и будет досъем видео. Делаем сопряжение с MacBook'ом. У нас есть возможность по Bluetooth 5.0 работать и есть возможность работать по Bluetooth 3.0. Что, кстати, удобно. Подключили ее, заряд 100%, из коробки 100%, а трекпад у меня разряжен. Обалденно. Что-то я не могу разобраться с переключениями режима. Я не могу выйти из режима FM. Пока настроил себе такой вариант подсветки, когда вокруг клавиши загорается, потому что меня полностью светящиеся напрягают.
А так в целом буду разбираться, чтобы разные эффекты пробовать. Как этот режим при свете дня выглядит. Подснять другой режим подсветки.